Разгружаем материал. Будем строить печку. Здесь у нас огнеупорный кирпич. Это красный витебский. Там немножко огнеупорного и витебского. Тут у нас смесь. Всякие дополнительные штучки-плючки. Место, где в дальнейшем будет стоять печка. Выкладываем первый ряд, контур и общее очертание будущей камина-печи. Второй рабочий день. Каждые 3-4 ряда кладки мы закладываем перфоленту, для того, чтобы кладка была крепче. Кирпич отсекаем базальтовым картоном, так как сверху у нас будет стоять огнеупорная топка из шамотного кирпича, и при расширении она может выдавить красный кирпич, и на облицовке будут трещины. Нам этого не нужно, поэтому мы отсекаем базальтовым картоном и оставляем зазоры. Дорогие друзья, третий день работы. Это у нас камина-печь. Вот здесь топка. Зазор, куда будет закладываться калиновая вата. Для того, чтобы при нагреве топка расширяется, чтобы она не выдавила лицевой кирпич и не пошли трещины. Здесь у нас тоже зазор. Через него проходит воздух и отсекает дым и всякую гарь от дверцы. Дверца у нас здесь будет со стеклом. Вот так вот мы запиливаем кирпич в дым-каналах для надежности кладки. Перекрываем топку и формируем хлебную камеру.